Реда! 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 Лежать! Лежать! Сидеть! Реда! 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 Лежать! Лежать! Хорошо лежать. Сидеть. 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 Вот ты так-то хорошо ее. Хорошо сидеть. Верно. Сидеть. Сидеть. Собак легче дрессировать, чем козочка. Козочка. Она боится ее. Видать. А? Водочка сладкая. Она испугалась, оттянула, поэтому ее сейчас не поставлю. Рядом. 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 Да не сказать, чтобы она уж шибко испугалась. Но сидеть. Вот она. Ну, эти кошечки, они, видно, собак не боятся. Видишь, они спокойные. Лёхе тоже, потому что собака, видать. Хорошо. Ну, кто это вымер такое? А я тогда как козла это усаживал. Сейчас узнаешь. Смотри, ошейника нет, уже не могу. Пытаюсь с ошейником сидеть. Что это упрямая порода? Бесполезно. Никак не устаешь. Сидеть! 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 Ну да, понюхай. Это тебе не собака. Хватит! Сидеть! Сидеть! Верный? Интересно? А, нюхай. А рядом. Рядом. Поиграй. Фу! Рядом. Рядом. Иди ко мне. Иди ко мне. Хорошо. Рядом. Хорошо. Ну тех мы не будем, они вон дойные. А этот молоденький, хороший. Верно. Ко мне. Ко мне. Рядом. Рядом. Лежать. Хорошо, лежать. Ну. Вон, еще видишь, рядом с тобой стал ходить. Хорошо. Пойдем. Хорошая кода. Почему ты не садишь тут, а? Верно. А тебе что сказано? Сидеть, а? Идешь и шаришься. Сидеть! Нет, не уходить мне ее. Курицу, да. Фу! Сидеть!
Верный? Сидеть. А пульт где? У тебя на этом. Ползи. Ты это, рога опустила. Смотрит на него. Вот так бы за рога бы кто бы подержал бы, я бы сказал бы барьер, он бы перепрыгнул бы. Одного не хватает. А он, наверное, не выдержит такое. Верно. Иди ко мне. Реда. Сиди. Верно. Барьер. Барьер. Нет. Боятся. Боятся. Ну, в туалет пошел. Не выдвинул. Ну это не снимай. Не снимай, говорю, не снимай, он снимает, это что такое? Ко мне! Рядом! Рядом! Сиди! Не надо ее брать. Фу. Верно. Барьер. Хорошо. Верно. Барьер. Хорошо. Верно. Барьер. Хорошо. Верно. Да ты через веревку прыгаешь. А, через козу прыгаешь. Верно. Барьер. Барьер. Верно. Сидеть. Сидеть. Верный. Верный. Барьер. Фу. Верный. Барьер. Сидеть. Сидеть. Верный. Сидеть.
Верный, ко мне, барьер! Верный, барьер! Верный, барьер! О, сколько терпения с ними надо, ничего не получается. Верный, барьер! Сидеть! Фу! Видала она его! Сидеть! Скажи, тупой! Правильно его! Верный, барьер! Хорошо! О! Сидеть! Сидеть! Стой, подожди! Верный! Барьер! А, тупой! Верный! Барьер! Там веревка! Веревка! Верный! Барьер! Барьер! Хорошо! Верный! Барьер! Барьер! Смотри, не хочет, и все! Верный! Ко мне! Видала она его. А ты чё? Видал всё? Без намордника. Смотри, она и на меня вон рыпается. Видела она его, как долбанула, нет? Нет. Реда. Смотри сейчас. Сейчас долбанёт его. Сидеть. Сидеть. Нет, уже все, не долбит. Боится. Там на соревновании была команда зубы. Собак показывает, помнишь? Зубы. Видишь, нижние есть зубы, а верхних нету. Бедный. Это черноплодка. Видишь, верхних зубов-то нету. А мне говорили, что только у коровы верхних нету. Оказывается, и у козы. Вот. Загадку задать кому-нибудь, у кого животного нет верхних зубов. Интересно, у тех то же самое. Сидеть. Такая лучше возле человека. Интересно, он добежит или нет? Она вот так присаживается. А если ему скажешь бежать до линии, то он бежит. До линии вот так поездой. Надо через тебя научить его сначала барьер делать. Не, не потом надо. Через козу. А ты на меня наткнёшься. Вон он, смотри, за ласты. Побежал за ласты. Вот, любит ласты. Поснимай, как он ласты гоняет. Вот смотри, сейчас собака увлечена ласточками, видишь, он гоняет. Фу! Ко мне!
Бегом! Хоп! А вы ему поправите на руки? Хорошо. Верно? Хоп! На ручки! Хоп! Не подпрыгнул что-то. Он на морнике что-то не очень на команду делает. Лежать! Лежать! Привет! А он команду... Да мне! А он команду фас исполняет? Да. Ко мне. Рядом. О, запуталась нога, смотри. Надо распутать. Лежи. Полежу. Он хочет просто от намордника освободить. Лежать. Нет, у них вот такие вот висирки для чего-то. А у козлов борода. А это коза с бородой. А, ну да. Прибыл я бороду не увидел. А ты говоришь, что у козы бороды нет. Странно. У мужчин борода, у женщин нет бороды. А у коз, у мужчин, у женщин борода. Вообще. О, а это тоже вымя, оказывается. Я только сейчас заметил, правда, не такое большое. Может, их подоить попробуем? И как раз верно, этим молочком накормить. Ну, куда пошла?